Улица Береговая. Производим ремонт дороги, ямочный ремонт. 1800 квадратов надо отремонтировать. Происходит, вырезаем фрезой, выдувка, подготовка, молим и стелим асфальт, выкатываем. До какой температуры можно заниматься в укладке? Для плюс 5. После этой улицы что-то еще будете делать? Ну, город Украинский еще. Дорогу облагораживаем, это самое, ямочный ремонт, чтобы ямок не было. Люди колеса ломают, сколько, и все нормально. Когда начали? Ой, это где-то недели 2,5 назад. Просто что дожди не дают работать.